Добрый день, меня зовут Клементио Вадим Георгиевич, я главный врач Европейского стоматологического центра, кандидат медицинских наук, почетный член Ассоциации имплантологов Германии, также являюсь экспертом Ассоциации имплантологов Германии. Мой стаж работы 22 года, из них 14 лет я занимаюсь оральной имплантацией. Весь этот период времени я занимаюсь научно-практической деятельностью. За этот период есть 22 патента на изобретение. Также я защитил кандидатскую диссертацию, которая была представлена в Ассоциацию имплантологов Германии и была признана в Европе. И мне дали звание эксперта международной организации. Я хочу вам рассказать о своей научно-практической деятельности и о доказательной медицине, которой я занимался все свои годы практики. В начале своей деятельности я использовал абсолютно все системы имплантантов и абсолютно все методики, которые существуют в мире и в Европе. И также изучил риски и осложнения этих всех методик и сделал этого всего анализ. Первое, что я делал, это я использовал двухсоставные имплантанты. Риски двухсоставных имплантантов и осложнения двухсоставных имплантантов, они описаны в абсолютно всех учебниках. Также есть рекомендации абсолютно всех имплантологических компаний, которые в Европе существуют. Эти риски и эти осложнения можно разделить на несколько групп. Первое, это самый большой недостаток двух составных имплантантов является то, что при их установке необходимо делать разрез, нарушать кровоснабжение в операционной зоне и, соответственно, при этом риски того, что может попасть из инфекции, существуют из ротовой полости в операционную зону. Плюс, когда операция происходит с разрезом, нарушается целостность слизистой оболочки, нарушается целостность кровеносных сосудов. И это приводит к определенным осложнениям, как послеоперационных, так и отсроченных осложнений, которые связаны с интеграцией имплантантов. Есть еще недостатки двух составных имплантатов, которые заключаются в длительности реабилитации. То есть пациент, когда приходит на операцию, он не получает быструю реабилитацию и, соответственно, он не получает зубы, то есть то, зачем он пришел. Одним из рисков двух составных имплантатов является переломы винта и раскручивание винта и раскручивание абатментов, которые встречаются на отсроченном периоде установки имплантантов. Это не является противопоказанием к использованию двухсоставных имплантантов, потому что каждое хирургическое вмешательство может сопровождаться определенными осложнениями. Но в то же время при вот таком вот объеме определенных рисков я начал подумывать, как можно их избежать. Я не говорю о том, что их нельзя использовать, эти имплантанты, их нужно использовать, но можно значительно, первое, сократить количество хирургических вмешательств, и второе, можно быстро реабилитировать пациента за короткий период времени и, соответственно, максимально удешевить стоимость лечения, которая предстоит. Второе, что связано с Операция по установке дентальных имплантантов это является операцией по наращиванию костной ткани при операции по восстановлению алейолярного гребня. Существует множество методик, которые имеют право на существование. Но в то же время мы должны помнить об осложнениях, которые могут возникать после операции по реконструкции алеолярного гребня, по аугментации после операции синус лифтинг. И они описаны во всех книжках, во всей европейской литературе. А именно, первое это недостаток является то, что каждое хирургическое вмешательство может сопровождаться рисками и осложнениями. Кровеносные сосуды могут не прорастать в зону костного имплантанта. Соответственно, это может быть связано с состоянием здоровья общим пациентов, состоянием кровеносной системы пациентов, общими соматическими заболеваниями, которые скрытые, которые могут быть ранее не выявлены. И в результате того, что не образуются кровеносные сосуды, может образоваться первое – это белый имплантант. Это понятие такое, которое существует везде. Белый имплантант – это когда костный материал, то есть это либо собственная кость, либо это заменитель кости, либо это кости животных, он не становится костью. И, соответственно, это будет мертвое тело, которое кровеносных сосудов. Второе осложнение – это рассасывание костного имплантанта. То есть, когда кровеносные сосуды не прорастают, костный имплантант, и он рассасывается, то есть он лизируется. И еще одно главное осложнение, особенно при операции синус лифтинга, это является то, что инфекция попадает из полости носа в этот костный имплантант, и костный имплантант в результате синус в операции по синус лифтингу, он инфицируется и уже является сам по себе источником инфекции в гайморовой пазухе. Я не говорю, что все пациенты проходят по такому плану лечения с осложнениями и с рисками. Эти методики должны существовать и не доказаны, то, что они существуют. Но в то же время каждый имеет риски. Поэтому именно эти моменты являлись темой моего исследования трехгодичного. И сейчас это было представлено в Ассоциацию имплантологии в Германии. И я очень благодарен профессоре немецкой, директорам университетских клиник, которые меня поддержали в этом отношении. И также благодарен многим украинским институтам, которых видели мои работы, которые опубликованы здесь, как в Украине, так и за рубежом в Германии. что я сделал. Я предложил э, на верхней челюсти при атрофированной верхней челюсти не делать операцию по синус-лифтингу, а устанавливать имплантанты в зону, там где наиболее большое кровоснабжение – это зона бугра верхней челюсти. И эта методика имеет право на жизнь, потому что она доказана большой клинической практикой. Огромнейшее количество пациентов реабилитировано при такой установке имплантантов. И, соответственно, мы имеем доказательную медицину, что это имеет право на существование. Это малоинвазивная методика. Трансгингивальная происходит установка имплантантов и максимально без разрезов. И пациент не делает синус лифтинг, не делает разрезы и за короткий период времени получает очень быструю реабилитацию за кратчайшие сроки. То есть в течение 3-4 дней без операции по наращиванию костной ткани, без синус лифтинга пациент получает коронки, зубы, быструю реабилитацию, то, за пришел. И также это происходит через 3-4 дня после операции. На этом исследования не закончились. Существует проблема с нижней челюстью. То есть много пациентов, у которых вообще невозможно установить никакие имплантанты. И мало того, что еще невозможно сделать никакую операцию по, по реконструкции альвеолярного гребня, по наращиванию костей, по аугментации. Из-за чего? Из-за того, что это доказано, это видно, это написано во многих журналах и статьях, научных публикациях то, что он от гребень, когда атрофируется на нижней челюсти, канал нижнечелюстную, то есть то, что иннервирует на нижней челюсти, он не атрофируется и никуда вообще абсолютно и не смещается. В частности, если нет высоты и канал находится рядом с границей нижней челюсти, соответственно, невозможно сделать аугментацию, невозможно восстановить. И мне было предложено установить имплантант рядом с нижним челюстным каналом. То есть не короткий, не наращивать кость, не базальный, а вот именно рядом. Естественно, перед тем, как это сделать, большое-огромное спасибо немецкой профессоре которые поддержали меня в этом. И мы вместе с профессорами из Германии сделали такую операцию. И результаты этих работ были опубликованы в Германии на немецких сайтах и плюс еще в научных журналах. Я очень благодарен немецкой профессуре за то, что они были рецензентами моих статей, которые написаны в Германии. И у нас сейчас есть доказательная медицина в Европейском стоматологическом центре по большому количеству таких пациентов, которые реабилитированы без наращивания костной ткани на нижней челюсти и там, где вообще невозможно установить никакие имплантанты. Если предлагают вам наращивание кости, синус лифтинги, и если вы не можете установить имплантанты вообще, мы всегда рады вам помочь. В Европейском стоматологическом центре.